Яких кроків ви вы ожидаете конструктивных української украинской власти? Что в цей момент вот сейчас, пока есть якесь, поки пока ну, час, знаєте, перевести дыхание и і... готовить максимум свою армию, готовить максимум свои спецслужбы, потому что это не только безопасность, это не только армия или не только там милиция, все спецслужбы максимально реформировать, как можно быстро приводить их в порядок, заставлять их работать, потому что то с чем мы имеем дело, оно не борется разговорами в телевизоре оно борется конкретными действиями. Знаете, вот после войны в Грузии, вот там все знают Абхазию и Южную Осетию. На самом деле на территории Грузии было три автономии. Есть еще такая автономия, как Аджария. Она имела сепаратные настроения. И сепаратные настроения были в Самс-Хаджавахете. Это регион приграничный, Халцихи это приграничный с Арменией регион. Так вот, когда мы проиграли вот эти две войны, первое, что сделали, привели в чувство спецслужбы, и они быстренько все вот эти зародыши сепаратизма раздавили там. В 2003 году, после прихода к власти Саакашвили, реформирования структур, были просто раздавлены эти зародыши, эти сепаратные настроения. Их нет сейчас. Но если бы мы тогда не начали бы действовать, россияне продолжали бы там разгонять эту ситуацию. Сейчас они ее разгонять не могут. Насправді у нас був схожий досвід але не з боку держави в Херсоні відразу після того, як, як сталося в Криму ці всі от безчинства і розкачувалася ситуація на Південному Сході українському. Там місцева самооборона розрослася до таких розмірів, що могла б реально конкурувати з регулярними військовими. Просто тому що люди не хотіли. Сподіваєте, любить самооборона. Добровольцы, они не могут. Ну, как Зачем? бы там подготовка, разный уровень, разное понимание, да? разное отношение к процессу. Да, эти люди, герои, несомненно, они очень важны во всей вот этой нынешней системе безопасности Украины, которая слабенькая, подорванная, но она хоть какая-то появилась с их участием. Но еще раз говорю, спецслужбы это те люди, которые профессионально работают. И не обязательно, чтобы эти люди все были там, КГБшниками или СБУшниками. Да, там есть хороший пример государства израиль которое там, на третий или четвертый день после своего основания начала войну и все спецслужбы которые были созданы созданы там были инженеры там специалисты по связи и вот такие люди и они прекрасно создали масад и они прекрасно создали генштаб под названием цахал то есть тут самое главное чтобы люди реально хотели для своей страны что-то сделать а все остальное это очень легко учиться